Материально-техническое развитие Государственной ветеринарной службы региона обсудили на пленарном заседании Кабмина Ингушетии под руководством премьера Владимира Сластинина. Всего в регионе 42 ветеринарных участка, входящих в состав районных ветстанций. Главным ветеринарным диагностическим учреждением является Республиканская ветеринарная лаборатория, расположенная в Сунже. Вскоре отстроят 2 ветлечебницы в Бердюрте и Газиюрте в рамках госпрограммы «Комплексное развитие сельских территорий». Ожидается повышение зарплат ветеринарных специалистов. Также на совещании было предложено принять региональную госпрограмму развития государственной ветслужбы Республики Ингушетия до 2028 года. Владимир Сластинин поддержал предложение, отметив, что это незаменимая отрасль здравоохранения. Для укрепления материально-технической базы ветеринарной службы Республики Ингушетия за счет небюджетных средств на всех ветеринарных станциях приобретено и установлено холодильное оборудование для хранения биопрепаратов. Приобретены 2 единицы мобильных ветеринарных вагончиков для проведения карантинных мероприятий в случае возникновения неблагополучных очагов. Создан резерв дезинфекционных средств в количестве 1000 литров, средств индивидуальной защиты ветеринарных специалистов для лечения и диагностики заболеваний мелких животных, собак и кошки, приобретен и установлен УЗИ-сканер, а также подготовлен специалист для работы на нем. Организован и оборудован пункт искусственного осеменения сельскохозяйственных животных на базе Сунжской ветеринарной станции. Подготовлены специалисты, прошедшие курсы повышения квалификации. Для Республиканской ветеринарной лаборатории закуплено и установлено ИФА-оборудование для диагностики бактериальных и вирусных заболеваний, биохимический анализатор для исследования крови на заразных и незаразных болезней животных, установлен стационарный инсинератор для утилизации биологических отходов в соответствии с ветеринарными санитарными нормами и требованиями. Приобретены компьютеры, микроскопы, ветеринарная мебель, вспомогательное оборудование общего назначения, такие как дистиллятор, pH-метр и другое. Ветеринарные специалисты наши систематически проходят повышение квалификации оплачиваемых и средств небюджетных доходов. Ингушетия присоединилась к передовым регионам, применяющим типовое решение, разработанное российским экологическим оператором. Это электронные модели территориальных схем обращения с ТКО вместо многочисленных таблиц в текстовом формате. Перечень субъектов, которые в первом полугодии текущего года успешно воспользовались цифровой моделью, кроме Ингушетии, оказались ДНР, ЛНР, Карачаево-Черкесия и другие. Цифровые модели позволяют осуществлять мониторинг ситуации с отходами в режиме онлайн и прогнозировать развитие отрасли.